У меня волосы дыбом стали, когда я узнала это. Ма, ты знаешь, у меня, говорит, второй день рождения. А потом он приехал, такие глаза потухшие. меня, говорит, подкрепления не будет. Их вот это вот двое, а там целая свора. И Игоря ну, ранила в ногу и прямо в артерию. И ну, этот парень затыкал прям пальцем ему чтобы не христала круг. Он, значит, с ребятами, они были фанаты нашего мариупольского футбольного клуба. Ультрас. И вот с ребятами Ультрас в 2014 году, когда ну, началась, когда, скажем, война, он решил вступить в полкозов. Он прошел сразу, там, я не знаю, буквально за два дня в Киеве э, всю эту медкомиссию, <сих> все сдал тесты, и все, за два дня они со своим другом. Приходят они вдвоем и говорят, «Ма, а я завтра уезжаю». Я говорю, «Куда?» Он, «В учебку». Я говорю, «Какую учебку?» Он говорит, «Ну, «На левый берег, мы уж сами с Мариуполя». «На левый берег, говорит, в Азов». Я ему звоню по зазону, а потом опа, появился. Я говорю, где ты был? Он, мы на учениях были. Оказывается, какие там учения. Это уже потом, уже постфактум, да, я узнаю. Он брал в Широкинской операции участие. Они приходят, а стоят уже два стаканчика и хлебушком накрытые. Они думали, что они подорвались. А они переправляли раненых, и только двое выжили. И это было на 14 февраля, день влюбленных. Мат, ты знаешь, у меня, говорит, второй день рождения. У меня волосы дыбом стали, когда я узнала это. То, что касается службы, это было табу дома. А 24 по-моему, или в 3, вот я уже не помню, или в 4, он звонит, срочно собирайте, забирайте Эллу, выезжайте. Мы же думали, как в 2014 году. Все это будет, понимаете? Ну вот. Ну, Ила отказалась ехать. Она поехала к своим родителям. Они там, ну, как бы ближе жили, чем мы. Мы на Черемушках. Ну, кто знает, с Мариуполя тут поймет. И 2 числа пропадает связь. Пропадает сначала свет, вода. Ну, по-моему, газ, по-моему, последний был, да. И пока связь была, Игорь звонил каждый день. Он говорит, ты не звони, я буду звонить. Ну, мало ли тоже я где буду. Рядом у нас пожарка, мы ходили, телефоны заряжали. Ну, то есть еще как-то можно было общаться. Все нормально, пишет мама, мы ждем подкрепления, все будет хорошо, ты не волнуйся. А потом он приехал 8 числа, и такие глаза потухшие. Мне говорит, подкрепления не будет. Вот это вот, когда уходил, разворачивается и говорит, папа, береги маму. 12 марта он приехал к Элли, она была что родители, они а в подвале с малявкой. И, получается, это Эла уже потом рассказывала. Она говорит, сфотографировала меня с Маюшей, с, ну, с дочкой. И есть фотография, это была последняя фотография. И, получается, он приехал к нам, он приехал, знаете, как прощаться. Честно говоря, я вышла с мужем пешком. Я вообще не думала, когда я дойду. Мы вышли пешком вот так, с одной сумкой. И вот представьте, сейчас вот такое стечение обстоятельств. Мы выходим 16 марта. И в этот день погибает Игорь. И мы попали в засаду, в общем, орки переоделись в морпехов, и они ехали на машине, вышли чисто без оружия, они думали, что это свои, а когда, когда потом они увид, увидели, что там сзади них тигр, по-моему, какой-то, что-то такое стоит, не разбираюсь в этой технике, они поняли, в общем, парня этого ранили, и Игорь быстро за оружием начал его защищать. Тот дотянулся до оружия. Вот. И, короче, начали они отстреливаться, и у Игоря, у Игоря ранило в ногу и прямо в артерию. И ну, этот парень затыкал прям пальцем ему. Чтобы не хлестала кровь, потому что не до аптечки, говорит, я не мог не, до, не, не дотянуться ничего. Их вот это вот двое, а там целая свора. Вот. И вот так Игорь у него на руках умер со словами это все. И когда было прощание с Игорем, он мне сказал, на месте Игоря должен быть я. Я говорю, ну ты что, живи. Ну как бы тебе надо жить. Время не лечит. Абсолютно не лечит. Немножко, может быть, притупляется боль. но и то вряд ли. У меня есть нуся. Я там это ж Игорь, ну, копия. Это, там дальше даже тест ДНК делать не надо. Там вот поставь одно лицо. Игорь и Маюша. Ну, вот. Я живу внучкой, ну как. Вони бачать від нас повагу до своїх загиблих синів, і це є дуже важливим. І ми допомагаємо їм пережити це горе. У нас вже є певне сформоване ком'юніті людей, які поєднуються за інтересами, які разом адвокатують за полонених, які зберігають разом пам'ять, які долучаються до реабілітації допомоги тим захисникам, які повернулися. Тобто, це вже величезна родина серця Азовсталі, Гарнізон Маріуполь. Проект Серце Азовсталі дав можливість мені. Ну, не только мне, да, там, здесь и военные вышедшие из плена, здесь и семьи военнопленных, и семьи загиблых. Ну, дает возможность как-то восстановиться, не только восстановиться и оздоровиться. Ну, как бы это приятно, приятно, что люди о тебе заботятся, помнят. как бы надо переключаться. И вот так же муж говорит, говорит, Игорь смотрит, вот за что он погиб? За то, чтобы ты, говорит, каждый день ревела? Нет. Он погиб за то, чтобы ты радовалась.